Естественно, местное самоуправление – это, значит, одна из таких ключевых, ну и одновременно болевых точек, значит, нашего современного, значит, развития. Владикавказ сразу попал, будучи преобразован из крепости в город в 1861 году, сразу попал в, значит, лоно городской реформы, которая, значит, тогда готовилась, и, значит, в череде великих реформ 60-х годов была, значит, проведена в Российской империи, коснулась Владикавказа, значит, выборная система местного самоуправления, условно говоря, значит, став городом в полном смысле этого слова, то есть городом в законодательном смысле. Чуть больше 1,5 века назад Владикавказ в первые же 2 десятилетия, значит, продемонстрировал, значит, ну, выдающуюся динамику, значит, экономического, социального развития. Значит, достаточно сказать, что, значит, Владикавказ так и остался навсегда чемпионом в смысле некоторых черт своей социальной структуры. Четверть населения принадлежала к высшим сословиям Российской империи. В связи с этим я бы, значит, поставил вопрос о некоторой исторической, я бы даже сказал, культурно-исторической ответственности, которая ложится на местное самоуправление Владикавказа и любого другого города или населенного пункта. Если мы не можем избрать депутатов, которые в состоянии, значит, нужного человека из своей среды выдвинуть, то совершенно бесполезно выбирать прямым голосованием кого бы то ни было. Риска больше. Важна цель, которую мы перед собой ставим. Для меня и, думаю, для общества, значит, рискну предположить, что для любого общества важны результаты деятельности местного самоуправления.